Это лежанка косули. Здесь животное ночевало. Ну все, дорога кончилась. Я, честно говоря, ожидал чего-то большего. Привет, дорогие друзья! Сегодня первый мой зимний поход, который я решил заснять на видео. Я ожидал, что дорога будет дальше, то есть дорога позволит нам идти, но дорога такая, что вообще есть сомнение, что я вообще куда-то уйду. Ну, соответственно, если я никуда не уйду, то видео никакого не будет. Сегодня у меня замечательная компания. Моя любимая жена Ирина составила мне пару в этом походе. Поэтому идем. Дорога наша выглядит вот так. Тут здесь какая-то лыжня. Сначала была несколько метров автомобильная дорога. Потом она пропала. Были следы по лыжне. Сейчас осталась одна лыжня. Здесь кругом вот такие ямы на снегу. Это с деревьев падает снег. Я один раз бегал по лесу зимой ночью один. Ну, там была протоптанная дорожка. И на дороге нашел такую ямку в виде большого следа. Такое ощущение, что там, не знаю, снежный человек наступил. Это было достаточно страшно. Но, в общем-то, я разглядел ее и понял, что это просто снег упал с дерева. А вот здесь в колее видно глину. Снегом земля не полностью усыпана. А там, где ямки, вот такие стеночки видно. Здесь упал прям большой снежок. Я представляю, если такой снежок на голову упадет. Он прям огромный. Чтобы было понятно. Вот мой след. И вот рядом снег упал. Животных очень много. Вот и сейчас мы идем по дороге, которая явно сделана каким-то зайчиком. Тут лыжня, а с другой стороны у нее зайчик пробежал. Идем в гору по глубокому снегу. Вообще я сегодня собирался еще шашлык немного пожарить в лесу. Но не знаю, найдем ли мы место для того, чтобы это сделать. Все, в общем, мы поднялись на гору. И, в общем-то, понятно, что дороги дальше нет. И вот сейчас остается нам думать, что делать дальше. Либо возвращаться, ну, либо биться. Снег по колено. Мы решили особо не париться и попробовать развести костер где-то прямо здесь. А вот это вот место, это лежанка косули. Здесь животное ночевало. Вижу упавшее дерево вот вдалеке. Здесь и попробуем развести костер. Я уже тут идем по колено в снегу. Я уже снега набрал. Полные ботинки. Вот здесь мы и обогреемся. Расчищаю себе ногами место для костра. Ну все, в общем, мы развели костер. Моральный дух наш повысился. Хоть мы и не ушли туда, куда хотели пойти. Ну, прямо здесь, недалеко от входа в лес. Развели костерчик, достали еду. Сейчас будем культурно отдыхать. Думаю, что нас надолго не хватит в холодном зимнем лесу, и нам придется скоро идти домой. Но пока мы кушаем свои припасы, ждем костер, жарим сосиски. Не очень горячая, скажу так.
В условиях зимнего леса все очень быстро остывает. Сосиска только что согретая и поджаренная, буквально в руках становится холодной. И чай, который только что парил, тоже практически уже тепленький и совсем не горячий. Наш костер прогорает. Время нашей прогулки подходит к концу. Уже пора двигаться назад. В общем, нужно теперь закопать костер, а то вдруг пал по траве пойдет. Нам потом этого не простят. Поэтому костер мы свой засыпаем снегом. В общем, все. Закончилось наше сегодняшнее приключение. Ну, еще не до конца, конечно. Мы идем домой, уже сумерки. Я добрался до машины, а это значит, что мы практически дома. Спасибо всем, кто был сегодня со мной. Пока. Thank you.